voudrais d'abord exprimer la joie que je ressens en ce moment d'être ici. C'est une grande joie, un grand honneur pour moi d'être ici pour la première fois en Russie. Alors, je suis très reconnaissant, mon ami, pour cette invitation. C'est un plaisir, un grand honneur pour moi d'être ici. Ну, собственно, профессор Оливейра, он говорит, что небольшая честь читать лекцию здесь, вот первый раз в России, и благодарит нас за прием и возможность, вот, собственно, выступить перед студентами нашей магистерской программы. Eh bien, je vais vous donner un petit scénario de la procédure pénale du Brésil. Alors, je vais vous montrer, justement, vous présenter quelques points. Собственно, вам будет представлена некая такая общая картина уголовного процесса Бразилии. Естественно, сосредоточиться на каких-то таких моментах, может быть, актуальных, сложных. Par exemple, les structures, je vais vous présenter les structures du pouvoir judiciaire brésilien et je vais vous présenter le rôle joué par les principaux organes de la justice brésilienne. Судебная система, естественно, с нее надо начать. И я добавлю всегда, что это крайне важно, поскольку это федеративное государство, и в этом смысле мы можем какие-то вещи сравнивать с точки зрения федеративной структуры, то есть начиная с судебной системы, роль органов судебной системы, там, суды общей юрисдикции, специализированные суды. Oui, après, on va parler de fonctions essentielles à la justice d'accorde à la constitution brésilienne. Конституционно-правовые аспекты, естественно. Après, les espèces de peines, d'accord, le droit brésilien et les régimes d'accomplissement des peines au Brésil. Система, поскольку, естественно, функциональный аспект уголовной юстиции всегда он связан с наказанием, поэтому некоторые аспекты с этим связаны. Voilà, et ensuite la poursuite criminelle au Brésil, l'enquête policière au Brésil, et ну, собственно, расследование, разумеется, модель расследования, то есть вот, что происходит, как развивается уголовное преследование. Voilà, et après les arrestations, des espèces d'arrestations au Brésil. И меры пресечения, в общем, тоже всегда очень актуальная проблема, связанная с мерами пресечения, с новейшими тенденциями развития в этой сфере. Et après, les principales réformes dans la procédure pénale brésilienne, les plus récentes, les plus importantes et les conséquences de ces réformes. Ну и, собственно, ключевые реформы уголовного процесса последних лет, новейшие тенденции, parce que le code pénal, c'est 1941, потому что действующий кодекс УПК в Бразилии действует с 1941 года, это одна из стран Латинской Америки, которая не реформировала, не принимала новую УПК, а la différence d'autres pays qui ont adopté aussi. И по этой причине нам крайне важно, интересно, вот какие, тем не менее, реформы, связанные с изменениями в этот УПК 1941 года, произошли в последние годы. Donc, le même matériel, vous le voulez? Le même matériel? Non, c'est bon. Voilà, parfait. Alors, on commence alors par les structures du pouvoir judiciaire brésilien. Eh bien, nous avons les organes suivants. La Cour supérieure de justice. Ну, собственно, вот если говорить о структуре, значит, c'est au niveau fédéral. Exactement. На федеральном уровне это высший суд правосудия, назовем его так, если брать вот структуру судебной системы. Oui, d'abord la Cour suprême fédérale. Федеральный Верховный суд, да? Le Conseil national de justice. Национальный совет правосудия. La Cour supérieure de justice. Высший суд правосудия. Les tribunaux fédéraux régionaux. Региональные и федеральные суды. Les tribunaux et juges du travail. Дальше пошли специализированная отдельная система трудовых судов. Это автономные суды, специализированные трудовые суды. Exactement, c'est ça, la justice spécialisée. Les tribunaux et juges fédéraux, électoraux. Есть отдельная система избирательных судов, то есть суды по рассмотрению споров в порядке проведения выборов, то есть тоже специальная ветвь юстиции, избирательные суды. Eh bien, les militaires. И военные суды. Oui. Donc, il y a le juge droit commun et trois types de juges специализированных. Exactement. То есть есть суды общей юрисдикции и три вида специализированных судов: военные, трудовые и избирательные. Et tous justement ceux que vous avez parlé, qui sont fédérales, et on a aussi la justice des États. И, собственно, вот все, о чем мы начали сейчас говорить, это федеральный уровень, но помимо того есть еще суды штатов. Бразилия состоит из штатов, как
собственно, федеративное государство, et quel est le lien, le rapport entre les juridictions des États et les juridictions fédérales? Oui, justement, ils ont la compétence, la justice des États, pour juger les questions de sa compétence. Ça dépend de chaque province du Brésil. То есть, собственно, как и в России, есть разграничение компетенций между штатами и федерацией. Штаты действуют в рамках своей компетенции. Et donc, il n'y a pas de lien procéduraux entre les juridictions des États et les juridictions fédérales. Non, c'est le dualisme. C'est différent. C'est différent. Et il y a quelquefois un conflit de compétences qui est résolu par des tribunaux. Donc, c'est le système proche du système des États-Unis. Oui, exactement. То есть, в принципе, вот мы с вами разбирали, что есть дуалистичные системы и системы, как в России, единственная судебная система. Бразилия – это дуалистичная система, где нет, есть конфликт компетенций, иногда существует, но в принципе есть компетенция, соответственно, штатов, вот, и значит это уголовной юрисдикции штатов, есть федеральная компетенция, то есть как в США. Et quels sont un petit peu les critères de la compétence, par exemple, c'est reparti comme les infractions, les peines? Exactement. Par exemple, ça dépend de la compétence, oui. Je parlais justement de la compétence de ces organes. Et elle est bien déterminée par la Constitution. En général, les questions fédérales, il s'agit d'une question liée aux autorités publiques. Voilà, c'est une question fédérale. Les questions relationnées aux étrangers, par exemple. Et le vol, simple vol, c'est la compétence des États? Des États, exactement. Mais il y a aussi des crimes fédéraux. Есть, в общем, здесь очень похожая система на систему США, то есть есть некоторые критерии, установленные Конституцией 1988 года. Если преступление, простая кража, то это компетенция судов штатов. Если появляется федеральный элемент, скажем, преступление против публичных федеральных служащих, или, допустим, касается иностранных граждан и так далее, то есть появляется этот федеральный элемент, это становится компетенцией федеральных органов. Exactement. Si vous voulez, par exemple, en banque des États, c'est la compétence des États. Alors en banque fédérale, c'est la compétence. То есть элементарное преступление против интереса банка, если банк штата, банк как кредитное учреждение, то это компетенция судов штатов. Если это федеральный банк, то это компетенция, собственно, судов федерации. То есть здесь подход, вот опять-таки, система дуалистична, и Бразилия относится к странам с дуалистичной системой правосудия. Alors, je commence alors par justement la Cour. Nous avons d'abord la Cour suprême fédérale. Elle est composée de 11 ministres. C'est le plus grand, le plus important organe judiciaire brésilien et le plus élevé. Ну, собственно, Верховный суд Бразилии, он небольшой, опять-таки вот здесь вот не как в России, то есть 11 членов Верховного суда, это высший судебный орган страны. Oui, elle est composée de 11 ministres avec l'âge de 30 ans minimum, 35 ans et le maximum de 65 ans. То есть судья там может быть от 35 и до 65 максимально. C'est une condition justement pour occuper le poste de la Cour suprême fédérale, avoir des connaissances juridiques notoires et une réputation irréprochable. Et juste il n'y a pas de la Cour constitutionnelle au Brésil. Oui, justement, c'est justement la Cour plus haute, Cour de justice et constitutionnelle. C'est qui est pas la Cour